пожаловать в команду. Приветствую нового товарища. И вид красивый. Честно говоря, я тоже фотографирую. Правда? Больше поцелуй хочу. Это место очень говорит. Я тоже давненько не выходила в свет. Ты что-то хотела Прости. Я буду минералку. Постой. Нет, все же колу. Госпожа, будет кола? Интересно, вы замужем? Что? Зачем? Тогда давай ты за домой отдохнешь. Да. В смысле? Ради тебя. В смысле? Так ведет себя. Я замечаю.